Our lesson, Наше занятие the wind of God. называется Дух Божий, Number one. Ветер Божий, номер 1. And we're going to read in Acts chapter 2. И мы прочитаем Деяния, 2 глава, Reading verses number 1 through verse 4. с 1 по 4 стих. При наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе, и внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющие языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них. И исполнились все Духа Святого, и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. Now in the Bible you have symbols of the Holy Ghost. Итак, в Библии мы встречаемся с разной символикой Святого Духа. Here in the second chapter of the И book of здесь, Acts, во 2 главе книги Деяний, said he came as a rushing mighty wind. вы, наверное, обратили внимание, что говорится, что Он, Дух Святой, пришел как сильный ветер. Now the word wind is translated Слово from «ветер» переводится как... Hebrew and Greek words Оно переводится с еврейского и с греческих слов meaning breath, и обозначает to дыхание, breathe, дышать, to blow. дуть. Now the Greek word translated means Греческое слово в переводе означает, a current air, обозначает поток воздуха, breath, дыхание, breeze. бриз. It is a figure of breath, Это как бы дуновение, wind, ветер, spirit, дух, a vital principle, потом какой-то жизненно важный принцип, mental disposition, затем умственная предрасположенность, superhuman, сверхчеловеческая ghost, способность life, spirit. и дух, подобный призрачный дух. All of that is the meaning of the Greek Итак, word. все вот эти слова, которые мы перечислили, они определяют слово «ветер», которое в русском языке. Now the Hebrew word translated wind С иврита слово это переводится как «ветер», means breath, обозначающий дыхание. sensible or even violent. Дыхание, которое чуткое и которое иногда бывает очень настойчивым. And its expressions and functions are И функции заключаются в том, air, anger, breath, cool, что оно courage. представляет собой какой-то дух, дыхание, затем прохладу, смелость. And it's not always the wind of God. Это не всегда ветер Божий, It can be demonic. потому что это может быть дуновение бесовское. But Paul talks about the winds of heresy Помните, как Павел говорит о всяких ветрах доктрин? in Ephesians 4 and 14. Ефесянам 4:14 стих. Now you have wind, water, and fire Итак, у нас есть ветер, вода и огонь. as symbols of the Holy Ghost. Это символы, которые используются для обозначения Святого Духа. Now wind and water are special symbols, Ветер и вода являются особыми символами. and they represent two different И они functions of представляют the собой Holy Ghost. две различные функции Святого Духа. Now the blowing of the wind Дуновение ветра is always in preparation for the flowing of the river. всегда идет как предзнаменовение и предвкушение потом излитию Духа и проистечению Духа. In Psalms 24 verses 4 and 5, Псалом 24, 4-5 стих. God said, "He that hath clean hands Бог говорит, тот, у кого руки and a чистые, pure heart тот, у кого сердце чисто, shall receive the blessing from the Lord." тот примет благословение от Господа. Clean hands, Чистое сердце, pure heart чистое сердце, are the prerequisite чистые руки – это как бы необходимые качества of receiving this blessing для from того, God. чтобы получить благословение от Господа. 23 Now Псалом. the blessing is the flowing of the river we were talking about. Благословение есть собой поток реки, о которой шла речь до этого. For we've already learned Потому что мы уже узнали с вами, that all that God has in что Him все, что Господь имеет, is in the flowing of that river. заключается в потоке реки. So the blessing that Посему those that have clean благословение hands приходит для тех, у кого руки чистые, and those who have a pure heart и для receive тех, у которых сердце чистое. is the river flow. И для них благословением будет поток реки, Things are made alive. который будет оживотворять все. Now the wind of the Spirit Ветер Духа, blows away the chaff, он всегда уносит с собой шелуху. allowing the river to flow Он free. уносит мекину и позволяет реке свободно течь. In the late 60s, my wife and I were in India Когда preaching. мы в 60-х годах с женой были в Индии, проповедовали, And while we were there, we watched them winnowing wheat. пока мы были там, мы обратили внимание на то, как земледельцы веют пшеницу.
They did it just like they did in Bible times. И делали это, наверное, все они так, как делали вот в библейские времена. They had a large canvas on the ground Когда у них находится такой, как решето на земле. and a pile of wheat on it. И там на него насыпают кучу And two men had a big Двое fan людей, у них находятся как такие веяла. that they were waving back И and они forth. начинают этими веялами махать взад и вперед. And another man with a shovel Другой человек с лопатой would стоит. throw the wheat in the air. Он подкидывает пшеницу в воздух. And when it fell back, Когда она падает вниз, the fan would blow the light or chaff away. тогда дуновение, которое происходит в результате махания, оно сметает шелуху, So that eventually there was nothing left but the wheat. чтобы в конце концов ничего не осталось, кроме чистого пшена. The Bible said the Holy Ghost is a fan in God's hand, И так вот Библия говорит, что Дух Святой — это и есть дуновение в руках Божьих. blowing away the Это chaff. ветер, который сметает шелуху. The wind of the Spirit does that. Ветер Духа делает это. But first of Но all, прежде the wind exposes. ветер разоблачает. We call this И conviction. мы называем это в своих понятиях и терминах обличением. When the Holy Ghost comes Когда as the приходит wind Святой of Дух, God, как ветер Божий, He Он exposes the heart, разоблачает сердце наше, our attitude, наши отношения, sins of disposition, грехи предрасположенности things в нас, we've excused, вещи, в которыми мы оправдываем or себя. by the wind of И God, вот ветром Божьим shown to be idols. все показано, что за идолы сокрыты в нашем Now сердце. we're talking about this wind of Итак, God мы говорим о ветре Божьем. blowing on the Мы church, говорим о the том, как ветер этот проносится на церковь, на верующих, как он приходит на вас, как он приходит на меня. we who are to lead the church. Мы те, которые должны вести церковь. When that wind Когда of the ветер, он начинает дуть, then He'll expose your тогда heart, он непременно начинает раскрывать и разоблачать ваше the сердце. attitude, Какое отношение сокрыто в вашем сердце? those jealousies and envies Различные and strife зависти, ревности, раздоры, которые сокрыты в вашем сердце. will all be brought to Все light это всегда будет выведено на свет. if the wind И of если ветер Духа is allowed to blow. только допущен, и мы открываемся для этого ветра, то тогда все и будет разоблачено. In our haste and desire for the blessing, И вот очень часто мы торопимся, пытаясь получить благословение. we have ignored И the мы так Holy Ghost часто из-за нашей спешности as игнорируем the Святой wind of Дух. God. И мы пренебрегаем этим ветром Божьим. We've ignored it. Мы игнорируем. It is purging and purifying Мы work. пренебрегаем в его этой очистительной и освещающей работе. We preach the wrong side of the message. И мы начинаем проповедовать недолжную, неправильную сторону послания. We preach blessings Как часто мы проповедуем о благословении. to a church that wasn't fit to be blessed. И мы проповедуем благословение церкви, которая не способна принять и которая не может их принять. We preached healing Недостойно, потому что мы проповедуем исцеление to people who weren't right. людям, которые неправильны в сердцах своих. We made people believe И мы заставляем людей верить, that God would bless them when что they were wrong. Бог благословит их, когда они неправы сердцем. We preach these things when we're Мы unbelievers. благословим все, мы проповедуем все это, Repentance, когда вместо того, чтобы нам проповедовать покаяние, restitution, чтобы нам проповедовать восстановление getting right разрушения, with God. чтобы нам проповедовать восстановление правильных отношений, And the tragedy of all this, примирение с Богом. И трагедия всего этого we're tempted to do the work of God заключается в том, что мы пытаемся совершить работу Божью with hands that are unclean руками нечистыми and hearts that are и impure. сердцем порочным. We're trying to do the work of Мы God. пытаемся, имея все это, делать дела Божьи. And out of this tragedy И вот из этой трагедии has come two extremes. выходят две крайности. Out of the frustration Из разочарования, of not being able to work the work of God неспособности совершить дела Божьи, has come the imitation выходит подражание. that is so prevalent Это today. первая крайность. И это большое, она занимает большое место в сегодняшнем We're времени. Pentecostal people. Мы пятидесятники. We preach to people Мы все время проповедуем людям, that Jesus Christ is the same что Иисус Христос тот же самый. yesterday, Вчера, today, сегодня и завтра не меняется. we preach that. Мы так часто проповедуем это. And we have to produce. И мы должны производить. And if we can't make То it же самое. real, А если мы не можем воплотить это в реальности, we'll imitate it. тогда мы подражаем. That's a tragedy И в этом трагедия, that comes out of it, которая приходит из вот этого подражания, attempting to do the work из попытки совершить работу with hands that are not clean руками нечистыми and hearts that are not pure. и сердцем нечистым.
We were heathen growing up. И когда мы росли, мы были We язычниками. never went to church, Мы не ходили в церковь. except very little in our life. За исключением каких-то там крайностей. I've got a sister, she's in heaven now. У меня сестра, которая сейчас на небесах. She was 2 years older than me. Она была на 2 года старше I меня. remember when I was maybe 6 И and я her помню, 8. когда мне, наверное, было 6, а ей 8. We went to a little Baptist Мы Sunday school. отправились в баптистскую церковь, в школу воскресную. That was a long time ago. Давно это было. The only thing I can remember И is поэтому то, что я помню, that every morning we'd что sing, каждое every утро Sunday morning. в воскресенье мы пели. We'd stand up Мы вставали, and we'd put our hand up here мы руку сюда клали, and we'd sing. и мы пели. On Jordan's stormy banks I И мы stand говорили, я стоял на бушующих берегах реки Иордан, and cast a wistful eye и я посмотрел глазом, where my possessions lie. где лежит сокровище мое. We sing that every day. И вот пели мы эту песню каждый день. Baptist folks Баптисты. are talking about crossing Jordan. Говорят о переходе Иордана. But then we got a little older. Потом мы We повзрослели. moved to San Antonio, Texas. Потом мы переехали в Сан-Антонио, это город в Техасе. And somehow or another, I know Каким-то now it was a образом. Pentecostal church, Я знаю, что сейчас точно помню, это была Пятидесятническая церковь. and they were singing, И они пели. I crossed over Jordan И они пели так. Я пересек Иордан. to Canaan's valley. И я вошел в землю ханаанскую, обещанную мне. And my little sister said И to моя me, сестренка говорила мне, these folks have come a long way. слушай, а эти далеко прошли с тех пор, как мы последний раз в церкви были. See, we Pentecostals, Эти наконец-то пришли, мы пятидесятники. we're not standing on the bank looking on. Мы не те, которые стоим каждое воскресенье и смотрим впереди Иордан и думаем, как там его перейти. Мы перешли реку. We have to produce. Поэтому мы должны произвести And if we can't make it в себе work, вот это. А если мы не можем воплотить это в жизни, many times we produced an imitation. то получается очень часто, что мы производим какой-то суррогат, подражаем. But the other tragedy coming out of this Но вторая трагедия, которая возникает в результате, is discouragement, это backsliding, отчаяние и вероотступничество. not able to make it work. Неспособность вообще что-то So сделать. many quit, Поэтому очень многие опускают руки. not И realizing они не осознают, that it's the unclean что hands именно руки нечистые and the pure heart и сердце that's stopping the river from flowing. нечистое, которое не дало вот этой реке протечь The спокойно. same Holy Ghost Тот же самый Святой Дух, who brings the blessing который приносит благословение, exposes everything that's Он not God. разоблачает все то, что не Божье в сердцах наших. The same Holy Ghost Тот же самый Святой Дух, that raised Dorcas from the dead который воскресил из мертвых Дарика. killed Ananias and Он, Sapphira. тот же самый Святой Дух убил Ананию и Сапфиру. Now the power for service И сила к служению, is short-circuited by impurity. она очень часто испытывает короткое замыкание вот в электрической сети действия Святого Духа. The life of the Holy Ghost Почему? Потому что жизнь Святого Духа, will not operate она не будет оперировать, where sin is tolerated. где с грехом смиряются. Power is a position. Потому что сила есть обладание неким положением. Now, as a minister of God, И как служители Божьи, if I allow sin, tolerate если sin in мы myself, позволяем и допускаем грех, then this life will not flow. мы смотрим на него сквозь пальцы, тогда жизнь не сможет проистекать. But I may be like Eli, Но я, возможно, окажусь как, maybe pure myself, возможно, окажусь таким, что я очищу себя, but let the children be но impure, я оставлю детей нечистыми. and I still stop the flow И of life. тогда все равно по-прежнему я буду препятствовать потоку. Because wherever that sin is tolerated, Потому что везде, где идет смирение с грехом, then that life will not flow. жизнь не может проистекать и не будет проистекать. When Samson lost his separation unto God, Помните, когда Самсон потерял свою связь с Богом? he lost his anointing. Он потерял помазание. It was when he compromised, Когда он пошел на компромисс, when he did what he was told когда not он to, сделал то, чего ему было сказано не he делать, lost his он anointing. потерял свое помазание. When King Saul Когда rebelled, царь Саул, the Spirit of God departed когда from him. он оказался бунтарем, тогда Дух Божий оставил его. David understood that. И Давид прекрасно понимал это. When Nathan reproved И him, когда Нафан обличил его, the cry of his heart was, тогда криком сердца Давидова cast me not away было from your какой? presence. Он сказал, и не сгони меня из присутствия Твоего, Take not your Holy и Spirit. Духа Своего Святого не забери у меня. He realized
Он осознал, that that river will что not keep та река не будет больше for you течь to tolerate sin до тех пор, пока он от in греха your не own избавится. life И до тех пор, пока вы смиряетесь с грехом or в in the жизни, life of that или church. в жизни церкви вы терпите грех, не будет потока. That wind must be allowed to flow. Поэтому мы должны позволять ветру прийти. That river will not, cannot flow through a vessel Потому что река никогда не потечет with an impure heart. через сосуд, сердце которого нечистое, руки которого But грязные. on the other hand, Но с другой стороны, where that heart is pure где сердце чисто and those hands are и clean, где руки чисты, there's no way you can estimate the руки не power повинны, то там просто невозможно до конца оценить ту силу жизни, которая будет дарована такому сосуду. Now, an impure heart Нечистое сердце, contaminates оно загрязняет everything that it touches. все, чего бы ни коснулось. We overlook this. Это как зараза, а мы все время пренебрегаем это. Проповедники. Will not deal with Мы it. закрываем на это глаза. As a result, Мы не обличаем. И They stop the результатом flow of life. становится то, что этот человек тормозит поток жизни. I've been in churches preaching, Я был в разных церквях со своими and the проповедями. whole time that I'm И there, каждый раз, когда я нахожусь в какой-то церкви длительное время, I can feel that pastor я pulling on my coattails. могу чувствовать, как в буквальном смысле меня пастор сзади за пиджак дергает. He's so afraid Вот он настолько боится, that I'm going to offend что something. я кого-то обижу в его But пастве. you'll never offend the sheep of Но God. знаете, что овцу Божью никогда невозможно обидеть. You only offend goats. Потому что обижаются только козлы. Great peace out there А Слово говорит, что велик мир who love thy у law. любящих закон твой. And nothing И shall нет, к offend ним, you. нет им преткновения, говорит наша Библия, а иными словами, ничто не обидит их, не прикнутся ни о что. And if you don't preach the word И of если God, вы не проповедуете Слово Божье в or you истинности, allow things in your если вы heart, позволяете что-то в своем сердце, then that impure heart тогда сердце нечистое, contaminates оно загрязняет everything that it все touches. абсолютно, к чему бы ни прикоснулся, с чем рядом не оказалось бы. Look at the verdict of God's word on the unclean. Посмотрите на то заключение и In the book of Haggai, на тот приговор, который дает Бог нечистым. chapter 2 Книга Агея, 2 глава, and verse 12. 12 стих. «Если бы кто нес неосвященное мясо в поле одежде своей, и полою свою коснулся хлеба, или чего вареного, или вина, или елея, или какой-нибудь пищи, сделается ли это священным?» И отвечали священники и сказали: «Нет». I want to read it out of my Bible. Я зачитаю I свои want to know Библии. it says the same Я thing. хочу убедиться, что то же самое говорит. If one bear holy flesh in the skirt of his garment, Если кто нес освященное мясо and with his skirt he do touch bread, в поле одежде, or pottage, or wine, or oil, or any meat, касался хлеба или чего вареного, shall it be holy? будет ли святым? And the priest said, И священники поразились, сказали: No. нет. but then said Haggai, Затем, this is verse 13, 13 стих. read that. Если прикоснется ко всему этому кто-либо осквернившийся от прикосновения к мертвецу, сделается ли это нечистым? И отвечали священники и сказали: будет нечистым. If one that is unclean by dead body Если тот, кто был сделан нечистым, мертвым, touch any one of these things we mentioned in verse 12, касается всего того, о чем говорил в 12 стихе, shall it be unclean? будет ли это нечисто? And the priest said yes. И священники сказали: да. He said, if you bear holy flesh, touch the unclean, Почему? Если плоть коснется нечистого, it won't make it clean. то она чистая от этого не будет. But if you touch that which is holy with the Но unclean, если нечистым касаешься святого, it makes it unclean. то святое становится нечистым. That's what the Word of God says. Так говорит Слово Божье. Now, Israel, Израиль, God's people, Божий народ, have done this. они сделали это. And Haggai said, И Агей сказал: so it is with this people. посему и с народом так, So it is with this nation. и с племенем этим. Whatever they do, Таковы все дела рук, whatever they offer, что они приносят, is defiled. все это нечисто. Now, Israel, God's people, Израиль, народ Божий, were defiled. они были загрязнены. And God said everything they touch Посему Бог сказал: все, к чему народ это нечисто or не offered прикоснулся to бы, me is и defiled. все, чтобы они не принесли, они нечисто. Now, in Titus chapter 1 and verse 15, Тит 1 глава, 15 стих, to the pure all things are pure, он говорит: ибо чистому все чисто. but to them that are defiled is nothing pure.
Но для тех, кто осквернен, да, для него не будет ничего чистого. Now to the Levites, God said Левитам Бог сказал, He would refine them as silver, что Он очистит их подобно серебру, purge them as gold, что Он осветит их как золото, that they may offer unto the Lord дабы они могли предложить Господу an offering of righteousness. предложение праведности. That's Malachi chapter 3, Это verse 1. Малахия 3:3. Now all of this says Все это говорит вот что, that the heart must be pure что сердце должно быть чисто, before it can offer to the Lord in righteousness. прежде чем оно может быть предано Господу в праведности. God first looks at the offerer Потому что прежде Бог смотрит на того, кто приносит жертву. before He ever looks what is offered. Прежде чем Он принесет на то, что было, посмотрит на то, что было принесено. God is more concerned Бог больше беспокоится about what's in your о heart том, что в вашем сердце, than He is about what's in your hand. чем то, что вы принесли Ему в своих руках. So in Isaiah 52:11 it says, Исайя 52:11 говорит вот что. Be ye clean Будьте вы чисты, that bear the vessels of the Lord. те, которые носят сосуды Господа. As a minister of God, Как служители Божьи, if your heart is not pure, если сердце ваше неправильно, then everything you offer or do is тогда unclean. все, что бы вы ни делали, все, что бы вы ни предлагали Господу, будет сделано нечистым, нечистотою сердца вашего. If there's in that heart Если есть в этом сердце an unholy thing, какая-то несвятость, if there's a self-righteous thing если какая-то праведность, that you believe you know and nobody else does, праведность своя, собственная, и вам кажется, что вот она у меня есть, а у меня That's an другого нет, abomination. значит, что это мерзость в глазах Господа. and everything you offer И все, что бы вы ни предложили is Господу, contaminated будет by it. загрязнено нечистотой сердца вашего. For your labor, service, ministry, worship, and prayer to be offered, И он говорит, для того, чтобы труд ваш, и служение ваше, и молитвы ваши, и приношения and to ваши be accepted by были God, приняты Господом, it must proceed from a pure heart. они должны исходить из сердца чистого. Now, pure heart doesn't mean it's perfect. Чистое сердце отнюдь не означает, что оно совершенное. God's working on this. Потому что Бог работает над нами, But да? it means a Но motive. это обозначает, что мотивы сердца чисты. And as far as is possible, it's И pure по возможности in every action. человек в каждом поступке пытается поступать свято. Some of you weren't with us yesterday morning, Те, которые не были вчера but утром здесь, I told how the power of this gospel я говорила о силе благой вести. coming through a heart that's pure. Как оно приходит, эта сила, через чистое сердце. I was in a little village outside of Moscow, Однажды я был в небольшой деревушке недалеко от Москвы, Sherbika. в Щербинке. I was preaching on the 3rd floor of a hospital. Я находился на 3-м этаже больницы. The head doctor was a lady, Там главврач была женщина. and she let me preach to every patient in that И она hospital. разрешила мне проповедовать каждому пациенту в больнице. Started on the 3rd Я floor начала на 3-м этаже and preached all the way down. и до 1-го спустился. On the 3rd floor, На 3-м этаже they had all of those patients that could walk собрались все ходячие пациенты. out in a wide place in the hall. Они собрались в таком фойе небольшом. That was where they came for recreation. Там они приходили, ну там фойе, где они отдыхали. And I preached to Я them. проповедовал там. I preached Christ. Проповедовал Христа. And when I gave them the И когда я opportunity дал to им repent, возможность покаяться, everybody, всем, nurses, даже сестры, head doctor, даже главврач, all patients все пациенты, wanted to be saved. все хотели получить спасение. But there was one woman Но была одна женщина, weeping so hard которая так рыдала, that she begged us not to pray. что она просила нас, чтобы мы не молились. And when we finally got her calmed down to talk, Когда мы, наконец, ее успокоили и попросили хотя бы поговорить, I was born она говорит, я была рождена the year the revolution came to в тот Russia. год, когда революция пришла в Россию. And for these 70-something years, Она говорит, и вот 70 лет спустя то I время have been a communist я была enemy. коммунисткой, атеисткой всю свою жизнь. But here today, Но здесь сегодня I know Jesus is я God. знаю, что Иисус Господь. In one simple Представляете, preaching of the gospel, вот одной простой проповедью благой вести 75 years of atheism was erased. 75 лет атеизма, они были стерты. And she knew Jesus И was она God. знала, что Иисус Господь.
But her weeping was so Но она настолько просто рыдала, что она вынуждена была остановить нас. sorrowful. И она настолько была исполнена вот этой And I скорби. said, if you know he's И я God, говорю, если вы знаете, что он Бог, why are you so troubled? почему вы так печалитесь? She said, because he could never save me. Она говорит, потому что он, наверное, никогда бы не спас Why меня. do you say Я говорю, that? а почему вы так говорите? 40 years ago, Она говорит, 40 лет назад I had an abortion. я сделала аборт. God could never save me from that. Бог, наверное, никогда не спасет меня от I этого. said to А her, я ей говорю, have you ever in your life а before вы когда-нибудь в своей жизни до этого felt bad about having that abortion? чувствовали плохо или сожаление о том, что сделали? Она говорит, нет, никогда до этого в жизни не чувствовала. But now I Что know поступила how. неправильно. Она говорит, а сейчас я осознала, что это настолько было порочно. That's the power of this И gospel. вот эта сила благой вести обличает. But I sure that Jesus could И forgive. я уверена в том, что Иисус придет и дарует ей She was прощение. wonderful. И она была чудом рождена свыше. But I've never seen Но the я greater, никогда не видел, наверное, более сильной the такой simple preaching of the gospel. величайшей силы, которая пришла благодаря простой проповеди Out of слова. a heart that's pure, Потому что сердце чистое. wiped away 75 years of atheism. Сердце у нее было чистое, и Дух пришел и смыл вот 75 лет атеизма. You that are clean, Те, которые чисты, bear the vessels of the Lord. вы можете носить сосуды Божьи, Cursed be the man that doeth the work deceitfully. чаши Божьи. А Слово Божье говорит, что проклят человек, который работу Божью исполняет неприлежно. Without holiness, no Небрежно, man без святости никакой человек shall know the Lord. не будет знать Господа. This says that if you're going to be the servant Это of God, обозначает вот что. Если вы планируете, что вы будете служить Господу, you must walk in holiness. вы должны идти в святости. There is a Bible standard of righteousness and И separation. знаете, что есть определенный стандарт, который устанавливает Библия, который предполагает отлучение и который предполагает освящение, That must be adhered to праведность. if you're going to live for И God. мы должны непременно изо всех сил пытаться соответствовать этому стандарту, если мы рассчитываем на то, что Господь примет. It's been said by someone И некто сказал, that we work so hard что мы иногда настолько стараемся to avoid the error of salvation without works избежать ошибки в спасении делами, that we produce the salvation without obedience. что в итоге мы бросаемся в другую крайность, и у нас получается спасение без послушания. And the church has reached the epitome of apostasy И церковь, она просто достигла эпитома отступничества. when she calls obedience legalism. Когда она начинает называть послушание законничеством. Fools mock at sin, Потому что глупость, она и является знамением yet греха. sin has become a laughing matter in the church. Но так часто грех становится просто ядром церкви. There's an absence of godly fear and holy anger Потому что появляется какое-то отсутствие Божьего страха благоговейного, отсутствие такой праведного гнева against unrighteousness. против всякой неправедности, нечистоты. In much of today's theology, И большей частью современное богословие, there's an outright spiritual lawlessness. оно изобилует просто каким-то беззаконием. Grace to some has become a license to И sin. некоторые считают, что благодать для них настолько велика, что они могут спокойно грешить, она им дает право грешить. In the book of Jude, verse 4, Иуда, 4 стих, Jude speaks of godless men он говорит о благочестивых мужах, who would change the grace of God о тех, которые поменяли благодати Божьей into lasciviousness. и превратили, That means a license to и sin. превратили, и дали, But in Romans 6, Paul rebuts и that. превратили повод к распутству. Но затем в 7 главе к Римлянам Павел полностью опровергает это. He said, shall we sin that grace may abound? Он говорит, так что нам теперь грешить, что благодать изобилует? And his answer was, God И forbid. затем он говорит, ни в коем мере, потому что Бог запретил. The lie taught that we're under grace Итак, ложь постоянно приводит людей в заблуждение, говорит им, что мы под благодатью. so that it doesn't matter how we live, Посему не важно, как мы живем, раз мы под благодатью. has brought the values and the morality of the world into the church. И из-за этого различные мирские ценности и нравственные какие-то устои начали прокрадываться в церковь. And fools call it grace. И глупцы в церкви называют это благодатью. But Titus says Но Тит сказал, that true grace что истинная благодать, teaches us она учит нас, that denying ungodliness что нам следует отрицать всякое and неблагочестие. worldly love, Нам нужно отрицать всякую We should мирскую live похоть, soberly, ибо мы должны жить трезво, righteously, праведно
and godly и благочестиво in this present world. в настоящий мир. That's the grace of И God. в этом и есть благодать Божья. It is indeed a dark day И воистину сейчас настали темные времена, when men find когда encouragement to sin люди находят какое-то поощрение в грехе, in their knowledge of God. в познании Бога начинают запутываться и грешат. Now, when the wind does not blow, И когда ветер не дует, sin is treated lightly in the pulpit. грех оказывается, принимается с какой-то легкостью за кафедрой. Now, the pulpit of God is commanded Кафедра to cry aloud, spare not. Кафедра заповедует вот что. Бог говорит, что мы не должны щадить, что мы не должны примиряться, Lift up your voice like a что trumpet. мы должны возносить глаза свои подобно трубам. Show my people their И sin. мы должны показывать народу моему, говорит Господь, грехи их. Isaiah 58 and 1. Исайя 58:1 говорит об этом. But the vessel that does the crying Но сосуд, который взывает, must be broken. должен быть сокрушен. No one has a right to bring a hard word Потому что ни у кого нет права приносить другому человеку какое-то резкое слово until they've wept over до sin тех пор, пока он не рыдал над грехом этого and человека, truly interceded до for the тех пор, people. пока он на коленях не ходатайствовал за этого человека. But the other side of that Он extreme не может обличать его так, просто так, с легкостью. А другой стороной is softness. является просто мягкость, которая иногда появляется в отношении к людям. The ideal preacher today Сегодня образ идеального проповедника. is a mild-mannered man Такой мягкий человек, preaching to mild-mannered people. гибкий, который проповедует подобного рода пастве. This is not a new thing. Это не что-то новое. This is a rebellious people. Это просто народ непокорный. Children that will not hear the law of the Дети, Lord, которые не слышат закона Божьего, which say to the seer, который говорит про see прозорливцев, not, смотри, and to the prophets, и пророку, prophesy not unto us right things, пророчество правильное. speak unto us smooth things, И иногда получается так, что говорят нам пророчество нам гладко, prophesy deceit. пророчество нам заблуждение. Isaiah chapter 30 verses 9 and Это 10. Исайя 30 глава с 9 по 10 стих. They said, soothe us, speak pleasant. То есть, иными словами, что произошло? Люди хотели, чтобы прозорливцы и пророки как бы смягчили их. Tell us about our rights and И privileges. они говорили, скажите нам о наших правах и о наших Make привилегиях. us feel good. Дайте нам почувствовать себя хорошо. Don't talk about the demands of right. Не надо говорить о тех требованиях, которые возлагаются на праведность. Doesn't that sound familiar? Потому что все это нам так известно. The prevalent attitude of 85% of the church И в 85% случаях с членством в церкви is make us feel good. преодолевающее большинство скажет, наверное, дайте нам почувствовать себя хорошо, ожидая просто, чтобы удобно было. Now, God's not against you feeling А good, Бог, не поймите меня превратно, не имеет ничего против того, чтобы чувствовать себя but it's хорошо. more important that you Но live гораздо важнее, чтобы вы жили хорошо. because it's a pure heart Потому что именно чистое сердце that receives the blessing. получает благословение. Now, why this softness in the pulpit? Так вот почему за кафедрой порой видна какая-то мягкость. And I realize what I'm about to say Я осознаю, что то, что я сейчас скажу, turns this wind into a tornado. оно превратит ветер, о котором шла речь вначале, просто в смерч. Now, softness in the pulpit, Мягкость за кафедрой. the refusal to deal with sin, Отказ бороться со грехом и разоблачать грех. stems from the fact most of the time Оно чаще всего that the preacher's not dealt with the sin in his own исходит из heart. того факта, что сам проповедник не покаялся в грехе, который в сердце его. You cannot effectively cry out against Потому sin in что вы somebody не else можете эффективно кричать и взывать о грехе в других, when there's secret sin and когда вы worldliness знаете, что где-то внутри вашего сердца сокрылся потайной грешок. in your own heart. Мирское что-то закрылось в вашем личном сердце. And if you refuse to deal with the sin in your own И heart, если вы отказываетесь исповедать тот грех, который в вашем сердце, then you cannot deal with the sin in others. тогда, естественно, вы не можете даже говорить о грехах у других. You can't bring a word of И correction вы не можете принести слово увещевания или исправления, or call that church to repentance или призывать церковь свою к покаянию, because the preacher is convicted in his own heart. потому что вы будете обличены сами, Like David, как Давид who having committed adultery совершил прелюбодеяние, and murder, убийство. could not correct his own sons when they Смотрите, sinned. после этого он не смел исправить своих сыновей, когда Because he wasn't right.
right. потому что он знал, что сам не прав. He couldn't do anything with his own family. Поэтому со своей семьей ничего не мог сделать. The Bible И says Библия говорит, that if a man can't rule his own что house, если человек не может домом своим he управлять, sure can't rule the house of God. тогда и Домом Божьим уж тем более. And I believe that's more И than я just верю, children. что это касается не только детей. If he don't walk holy before God, Если человек не идет свято перед Богом, then he has no right тогда to у него talk to вообще anybody нет else. права говорить с кем-либо еще. Most of the problem Большая часть проблем is the preacher himself и заключается в проповеднике самом. has that something in that heart Потому что у него в сердце что-то не так. that he refuses to deal with. И он отказывается с этим разбираться. He doesn't let God deal Он не with it. позволяет Богу открыть это и убрать это. Unconfessed sin Неисповеданный грех в сердце, and unrighteousness неправедность, take away the ability to stand and bring the word of correction. они забирают способность у проповедника стоять за кафедрой и вещевать слово исправления, That would bring the church back to которое repentance. могло бы привести церковь к покаянию. And unless we allow the Если wind of только мы не God позволим ветру Божьему to blow freely upon our own life, дуть свободно и раскрыть наши жизни, and then allow it to blow freely upon the church, и потом уже свободно дуть посреди церкви, then we're useless to God. тогда мы просто бесполезны в руках Божьих. How do I Как я allow that wind to blow from my Как own? я позволю этому ветру подуть на себя? By the word of God. Словом Божьим. How do I let it blow? Как я ему позволяю By дуть? the word of God. Словом Божьим. I realized as a pastor Я осознал как пастор, that I'm a watchman of that что flock. я храню свою паству. I must watch Я that. сторож их, я должен следить за ними. And when I И saw it когда я вижу что-то, begin to come in, что чего-то начинает там где-то у кого-то прокрадываться, I rose up against it я должен восстать против этого. by the preaching of the word of God. Проповедью Слова Божьего. I allowed that wind to blow. И я позволяю этому ветру дуть. And it exposed what was И there. он разоблачает то, что там было. And when it was И exposed, когда то, что сокрыто в сердцах, разоблачено, then and only then could it be тогда и done. только тогда с этим можно разобраться, человек может прийти к покаянию. I believe I may have told you, И, наверное, я уже говорил вам, that church had been a revival church. что церковь наша была церковь All of those возрождения. years. Вот все эти годы мы испытывали возрождение, But переживали его. there'd be seasons Но были какие-то у нас такие периоды, when it wasn't moving когда чего-то у нас застопоривалось, и мы не двигались. like it had been. Как вот бывало так. People weren't being saved, Люди не спасались, weren't being filled. что-то не переполнялись, Miracles weren't happening. чудеса не совершались. I call a time of fasting И prayer. я призывал к посту, к молитве. I knew something И is я знал, not. что чего-то у нас сошло не то. Nothing dies without sin. Знаете, что никакой смерти не наступит, если не совершил грех. Ничто не умрет без греха. That church you pastors И did, если вдруг вы видите, что церковь, пастором которой вы являетесь, мертвая, there's sin in that church. знаете, в ней сокрылся грех. Maybe in your own heart, А может быть, он в вашем сердце, maybe in the people, а может быть, в сердце but людей. there's sin there. Но грех есть. And it's got to be searched out. И надо его отыскать. And we had reached that point. И вот мы достигли такой точки. I called a time of fasting Я prayer, призывал к посту, к молитве. but also called an evangelist in. И я призывал евангелистов в церковь. And the first night, И первый вечер he called us to prayer. он призывает нас к Then молитве. he stood up and said, stand up. Затем он встает и говорит, встаньте. And he said, God И showed он говорит, Бог показал мне, that a man in this что church в этой церкви есть человек, who is in leadership который находится в руководстве. going into another man's wife. И он имеет отношение с женой другого человека. Now, I didn't know that. Я этого не знал. See, God hadn't revealed that to Мне me. Бог это не показал. But I saw that life wasn't flowing. Но я увидел, что жизнь почему-то у нас And не before течет. that life could И flow, прежде чем она могла, that had to be exposed. прежде чем она затекет вновь, я знал, что нужно разоблачить грех. It was a Sunday school superintendent. И потом оказалось, что это был учитель воскресной школы, который был в грехе. И когда все встало на свои места, когда с грехом было And расправлено, revival broke тогда и пробуждение пришло в out. церковь. Lasted 5 years. И оно продлилось 5 лет. But you see, the wind Понимаете, ветер, had to blow он должен дуть. and expose that. Ветер должен разоблачать. Before Прежде that life could be renewed. прежде чем жизнь найдет возобновление. Your iniquity, your sin, Ваши беззакония, грехи ваши has separated between you and your God. отделяют вас от Господа. And the Holy Ghost is a wind И of Святой God. Дух — это ветер Божий. Must be allowed to expose Разрешите Ему разоблачить ваше To сердце. purify Разрешите Ему очистить the вас, heart.
сердце ваше. If it's there in a member of that И church, если есть что-то в вас или в члене вашей церкви, it'll вашей have to be церкви, found, то exposed. это должно быть найдено, это должно быть разоблачено. Then the channel is И open тогда канал будет прочищен and от the river воды, can и flow. река будет течь свободно. If it's in your own life, А если это в вашей личной жизни, you've been preaching to others, вы проповедуете другим, but you're telling them to do what you're вы not говорите doing, им делать что-то, что сами не then делаете, you may be the one that blocks тогда, the channel. возможно, вы тот, который блокирует весь канал. You're the one you'll have to Вы deal with. тот, с которым Богу придется разбираться. But if it's dead, Но если мертво, if you're dead, если вы мертвы, there's something in there. что-то там есть в вас. Doesn't mean you've committed Это не adultery. обозначает, отнюдь, что вы совершили Doesn't mean прелюбодеяние. you're a thief. Это не обозначает, что вы вор. But maybe it's prayerlessness. Но может быть у вас просто отсутствие молитвы в Or жизни. there's something you haven't forgiven. Или что-то вы где-то закрылось у вас непрощение какое-то. Или вы зуб на кого-то там Or точите. there's bitterness in Или you. какая-то горечь в сердце. That's not allowed. Поймите, что этому нет места. I've had people say to me, Мне люди раньше говорили, I have a right to be bitter. у меня есть право горечь испытывать. Nobody born again has a right. Знаете, что у рожденных свыше нет права горечь That испытывать. must be dealt with. И с этой горечью надо расправляться. And the only way the И wind can единственный blow путь, по которому ветер сможет дуть, is through faithful это preaching of the через Word веру of God. проповедь Слова Божьего. And as we И do, когда вы проповедуете его, God тогда will Господь expose будет what's there. разоблачать все то, что нечистое. And the wind will blow that gap И away. тогда ветер поднимет всю шелуху и And унесет then the ее. river can be opened И up to тогда flow. река будет освобождена течь. 2 years before we began preaching, 2 года до того, как мы начали проповедь, I become sick in my body. проповедовать, ну так в большом смысле, I я began to заболела. lose weight. Я начала сильно худеть. And my body just wasn't functioning. И такое ощущение, что у меня тело все перестало функционировать. I kept going. Я продолжала как-то вот My wife шевелиться. prayed, I prayed. Жена молилась, я молился. But it seemed to get Но nowhere. такое ощущение, что никуда все это не For приводило. 1 year, Год целый. I never went to a doctor. Я к врачу не I обращалась. got out to where I weighed 150 pounds. Потом у меня все это катилось, что я весила, наверное, там килограмм 65. I just bones. Ну просто кожа и кости. And it looked like I was going to die. И такое ощущение было, что я просто умираю. I went to see the doctor that birthed our baby, Я пошел, обратился к врачу, at который least our daughter. принимал наших дочерей. And when I went into his office, И я, когда пришел к нему, he had one look at me. он посмотрел на меня. And he said, sit down. Он говорит, ну садись. He said, I'm going to take you over to the Он hospital. говорит, надо тебя в больницу везти. Oh, I'm not going to no Я говорю, hospital. не надо мне никакой больницы. I'm just here if you tell me what's wrong Я with такая, ну и я говорю, просто скажи мне, может, He said, что-нибудь ты look, знаешь, I've что got to может take you быть. to hospital. Он говорит, тебе в больницу надо He везти. saw immediately something bad И wrong. он что-то тут же увидел, что что-то не And I так. said, no, sir. Я говорю, нет. If you don't want to examine me, I'll go home. Если ты не будешь меня осматривать, тогда я домой was a вообще good пойду. man. А он был такой хороший And человек, he examined. и он осмотрел меня. He made me drink stuff, И он заставил меня всякую ерунду пить. laying down, Там ложиться, my head down. сворачиваться головой But вниз. you can't hardly swallow standing up. Там так, что там воду не держишь никак. Taking x-rays all the time. И постоянно всякие делал рентгеновские And he снимки. stretched me out on that table. Затем он растянул меня на этом And he столе, began to punch и around. он начал меня там везде щупать. And when he hit right И there, когда он вот тут ударил меня, I almost wept. надавил, я чуть не разрыдал. It was like a boil. Такое впечатление, что у меня там было внутри что-то жуткое, мешалось. Oh, he said. И он говорит, He punched и again. он опять нажал. He found the problem. И он нашел, в чем проблема He была. exposed the hurt. Он разоблачил, в чем была, When I в чем groaned, была проблема. he knew he'd got in the area. То есть, когда все было найдено, он нашел, где, в какой области. That's how it is. И вот это так. When the wind of God Когда ветер Божий is allowed to use the sword of the Spirit, дует, и когда мы позволяем ветру использовать меч слова, то меч слова, он будет как бы вот так тыкать every now and then you'll hear a пальцем. groan out. И как только как вы услышите где-то, кто-то закричал, ай, как будто бы мечом укололо. You found the А problem. знаете, что там проблема. Don't go any further И now. дальше не идите. You're dealing with tithing, maybe. Допустим, может быть, это касается десятины. You hear that groan. Или вы слышите, кольнуло мечом слово, и там заворчало You что-то. found the problem. Знаете, что там проблема. Keep on И preaching. вот продолжайте мечом ковырять до тех пор, пока не исповедуют, до тех пор, пока не The покается. wind can И blow it потом away. ветер сможет дуть всю шелуху. I'm not going to leave you hanging there with that sickness. И я не оставлю вас так
повешенными в воздухе с болезнью. I went back home that night, С моей. Я пошел домой вечером. and we always had a family altar in our И у home, нас дома всегда был то, что называется семейный алтарь. where I read to my Я family. читала своей семье слово. Wife and I prayed Мы с together женой with our молились children. вместе, дети были там, мы всегда были вместе. No matter what time of night we got И home, неважно, во сколько вечером поздно мы возвращались домой, those babies may be asleep, but we read может the быть, Bible. наши дети были в полной отключке, мы все равно брали слово, мы читали вдвоем с And ними. usually I'd start in И Genesis, обычно я начинала с Бытия, read a chapter every и night, каждый вечер, мы один раз начинали с Бытия, а потом по главе till каждый вечер. together we read the До тех Bible. пор, пока мы вместе всю Библию не прочитали до конца. That night we got to First King, or to the book of Judges, И тогда вот в тот день у нас была книга Судей. and we're reading about Asa. И мы читали Исаию. And I read that night И я прочитала, that Asa was diseased in his feet. что у него была болезнь, и ступни ног его заболели. Instead of going to God, he went to a doctor И and he died. вместо того, чтобы пойти к Богу, он пошел к врачевателю и умер. I said to my wife, Я говорю жене, I'm probably going to die. я, кажется, умру. But the next morning, Но на следующее утро I woke up as well as I've ever been. я проснулся, и я чувствовал себя как никогда лучше. I never went back to find out what was wrong. После этого я даже не ходил, и я Don't even know he. не выяснял, что со мной было. Я даже не уверен, знал ли тот врач, что со мной было, что у меня там урчало в животе. He healed me. Но Бог исцелил меня. But the thing I wanted in the story was Но в чем суть-то истории? that doctor probed around on me Это когда врач щупал меня. till he found that До sore тех spot. пор, пока он не нашел, где у меня в животе урчит, и не знал, где суть проблемы. And we as men of God and preachers of И God, мы, как мужи Божьи, как проповедники Слова Божьего, if that church is not alive, если церковь наша оказывается не живой, if the life of God если is not жизнь flowing, Божья не течет в полноте своей, там, there's sin there. там грех. And we must probe И мы that church должны вот так прощупывать and allow церковь, that wind to blow on смотреть, где что, как позволять ветру дуть во till всей that which церкви, is killed до тех is пор, exposed. пока то, что не убивает церковь, не будет разоблачено. And once it's И как только это exposed, будет разоблачено, if it's confessed, если это исповедуется, then the life will come. тогда все, эта шелуха уметется, Healing и жизнь will придет, back и into that. исцеление принесет восстановление в тело. But the wind must be allowed to Но мы blow. должны позволять ветру дуть, The purge and purifying потому что очищение, wind of the Holy Ghost очищение ветра Святого Духа, must be allowed to blow upon us. оно должно быть позволено, позволительно с нашей стороны. Hallelujah. Аллилуйя. Let us stand Давайте together. встанем вместе.